Привет. Здорово. Ты на БМВ? Ну, как видишь? С фордом. Ну, да. Сейчас гонки что у нас такие будут, во-первых, дождь был. И мы так что укорачивали дистанцию до 302 метров. Да. Ну, на самом деле, хочется сделать ее еще короче. Мат, вот, твою, я перебью даже... тебя, Люха. Что да. за аппарат, кто знает? Это Альтеза. Полный привод, да? Да. Мощно. Саня, он фанат этого дела, если на японских машин. Ну. Может, Два если он будет не против, покажешь потом. Два жузет, да. Жу да. Это... Короче, я так что проверял, тестировал сам, без, ну, без э, гонок, короче. 150 на выходе, получается. Ну, как бы тоже быстровато, но... На дистанции 302 метра, да? 2 метра, да. Поэтому там, получается, где 100 метров, они уже так укорачиваются, что... Ну, ладно. Ну, короче, вы поняли, у нас гонки. Потом мы так беседу начали, да? Ну, форт... Здоровый. Так. Чисто по фану, едем 300 метров. Сегодня у нас, да, без в без... Опа! Ага. Как будто бы... Как будто места нету, понял. Да, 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 да. Как да и... Как раз счет вырвал, вырвал. Блин, ну ты прям на самом конце знаешь, можно было бы даже спорить, а не факт, типа, там надо было кого-то ставить с камерой, ну, вырвал прям перед 302 метра. ну, метра. Да, если это 402 метра, мы, с их проехали 400 метров. Ну да, мы бы... А ну. Не, да, до Пашка я там чуть-чуть ушел. Чуть-чуть ушел, да. А шо у тебя? Лучше ехать или хуже стало? У меня было 0,106,35. Только что? У тебя быстрее. Ну да, старт был быстрее. Я еще раз, когда поеду, мне 6 прогреется, мне немножко лучше будет. 6,5 ты сказал до 100, да? Ой-ой-ой. Блин, ну да, пассажирам всегда страшно, это факт. А в целом причина, вот, может видно, там грязь, грязь, да, нам меша. Ну, раскатаем, и потом можно будет уже 402, смело. ну, может быть, не сегодня, а следующий раз. Форд 3,6, да, там объем, не? Него... 3,5. 3,5. 3,5, как просто, ну, 3, 5, ну ж, не знаю, сколько там сил, но, видите, как Форд едет. будь здоров, так и. Неплохо, да. Ну, там полный привод, понятно, но, тем не менее, для, такого, для такой машины это... Да на у нас 4,4, да, и тоже ж не слабенькая машина, чтобы не думали, что там BMW взяли 2 литра и тягается. Тут квотер 14 секунд. Так же. Ж. А квотер сейчас посмотрим, какой был. Ну тут не лучше квотер, но тем не менее. Не, ну ты же бросал. 14,3 было. Бросало, да, ну, бросал, да, но 14,3. А там бы лучше особо не было. Так, что меняемся стороной, это, наверное. Да, Да. Для... Единственное, что узковато машины здоровые. У меня тут, конечно, места полно, я не спорю, но для гонки. Все, сейчас выставляемся. А вот и фордик. Кто там комментарий напишите, хай берет десятку. У него есть турбо десятка, я все не дочекаюсь, когда не десятку, возьму. Не я владелец Жигуля снимал вообще, по-моему, да? да? Чих... Ну, короче, была она десь колись. Так, Ух, сарай, блин, сбоку. Держусь. О, не все равно, да? Ну все, прохрив резину и пошел. Так. Давай, да, добьем, да, да. Все. Та-та-та-та-та-та. У нас тут вот этот. Знаешь, я потом пряма трансляция, мы не прерывая снимаем гонку. Да, это такие машины можно ездить. Ну, вот видите, вот такое сейчас она едет. А, ну. Ну, цифры знакомые. 14, ну и 2, если грубо, и 6. А, 6,22, 0, 100. Ну, старт чувствовалось прям лучше. Ну, ну, Ford... Лучше, чем в первый раз, но если я его тестировал, у меня было 6.08, то есть это немножко больше доску на старте. Поїх, yeah, yeah. І, і, і машину жалко. Я думаю, лучше так поехать, потому что я понимаю, что форда скорее всего, по сотне восьми. No, ну взял. Да. Я не говорил об этом, что после сотни моей машины только лучше едет, она до сотни хуже нет. Ну no, so, у нас как раз и короткая дистанция, в чем был интерес, то что yeah. мы знали, что мы на короткой дистанции будем. Ну, у него были шансы и нам с первого раза прям вообще близко. Ну все, може ще хто що включимось. А в цілому вже якби достатньо емоцій. Азарт, да, Льоха? Ну, я точно азартний. Це не віднять. Ага. І... Що? Третій заїзд. Чи є в цьому сенс невідомо, ну можливо він зараз ну, щось пототкнет. Пристрелюється до машини, так. Да. Кстати, такие заезды реально показывают, да, наскільки скільки это ну то есть одно диво в суху стартувати, а друге диво коли між собою. И вот тут уже бывает то не до ключов, то ще что то то старт про Димон махни пожалуйста да махнуть никому А ну покажи Димону хай махне. Ага Машка. Ох ты ж Хорошо <свист> вов, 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 вов. Я аж зашатался. А, хорошо. Так я чувствую, что я сейчас будто бы там подоткнул. Не, я хуже тронулся, она забуксовала. Зарывся. Я этого, да. да. блин, ты что? <свист> ну, точно так, как и первый раз. Ну, чуть-чуть может быстрее. Не-не, ты посмотри покупай по этому прибору. Да, да, да. А у меня тоже, я чуть больше Дал оборотов на старте, она забуксовалась Ну, короче, плохой плохая асфальт сейчас, понял Ну, видишь, после сотни Я тебя беру, я ж тебе говорю На ходом лучше будет ехать Ну все, вроде як о да Цей звук <laughs> Цей кайф как красота, да? X5, пару слов про машину. Вроде сейчас из нового. Это X5 F15, 3 литра бензин, турбо. Ну едет вроде неплохо. N55, да. да где-то ваша, где 350 где-то есть. Ну, ну и вес. Ну вес тяжелый, 20 катки, разноширокие, 315 А по коробке нашел? 850. Аж 80? Аж да. No. А який год? Я смотрю, он так 15. свежо выглядит. 15. Тем не менее, 2, 10 лет, а no. я, кто бы только... А что, стейджи так и не сделал до сих пор? Ну, я купил, она уже была там. А, уже стейджа, была. А я не хочу дальше ничего делать. No, ну, а сейчас який стейдж конкретно? Первый, второй? Ну, наверное, первый, скорее всего, я ничего, ничего не делал. Руки пока не дашь, пока я по внешку делал. Короче, вот это, вот 4 4 да? Сейчас станем. Ну, тут станем. Это 3 литра. Не, ну он с тобой имеет А, со мной, ну да. Да, да, не, не, не <laughs> вариант. старт тут будет хороший. Леха уедет по-любому, насколько просто интересно. Да, может быть, и не уедет. Я заходить еще заходить. такую машину не проверял, как едет, так что ну, я не знаю. Посмотрите. Я не лайк не еду, честно говоря. Да, но выглядит достойно. Сейчас посмотрим. Да. Все, добро. Нормальный соперник, да, так, в принципе, то. Я думаю, там X шпары, так, будь здоров. Ну, сейчас посмотрим, ну, как это визуально. Да, это понятно, что это, скажем, да, относительно моей машины, более технологичная машина. Там свежий мотор, ну, это 3 литра, ну, там турбина стоит. Мне кажется, есть... их там две, нет? Ты не уточнял? не турбо. я не знаю, я думаю, там одна турбина, скорее всего. Все-таки это X, вроде бы, как там, типа, обычно, но он сказал, что какой-то там, вроде бы, стоящий есть. Ну, честно говоря, я, сколько я не знаю этих машин, у которых да. есть турбины, они все стоящие делают, короче, есть, По умолчанию, да, да. Да, практически там... Ну, ну ладно, нам в принципі, старт интересен, да, по факту, ну тому що далі там прям дорога не дозволяє так сильно. Ох! Дебокс, видиш, проїду хорошо. Ну, кстати. Ну що ж, за як це. Опа! Та! ти що? Ха-ха! він улетів. Не, не выслушай, даже уезжай! Да, він прям! на все тут прям. Ну да, полный привод и вся такая. Уйшов. <music> <Но>, <Hiç> да. Надо делать еще не заезд, потому что. Ну мало ли. Мы, во-первых, его не завершили. Вот он. и очевидно, да, что он выиграет за счет этого прыжка своего. Но хотя посмотрим, какая будет разрыв. Разрыв дистанции с Кикевин, да? Так. Он, он так а, так, ну, пожалуйста, у него позволяет. Так, а что мы там поехали на 100 А ну. 6,3. Ну да, не лучше, не лучше. Ну и не самое хуже, в принципе. Сейчас. Не, его, что? не, нормально все. Но справедливости ради надо еще полностью завершить его. Ну что, понял? Еще раз? Так? Да. Ну, я думаю, не возьму, не, хватит дистанции, чтобы догнать, понял? Да. Потому что ты... Не, не нормально. Но ну, я думаю, да. там из шестена выезжают у тебя. Ну, чуть-чуть высокие... Ату, готов. готов. Опа, сейчас будет. О, провалились. Хотя... Блин. Эх, не попали в передачу. Как будто бы даже ты этот, с этим мягким стартом вроде хорошо поехал. Короче, у тебя был сейчас бы шанс, но ты тоже его про трошки прозевал с коробкой. Ну, где-то разрыв по корпуса корпусов был. А может меньше даже. в принципе, нормально. Что по времени? Мне интересно, но что. Стабильно, 637 было Плохой старт 637. Ну да. же плохой старт 6. Ну, это плохой В целом очень даже. Альтеза. Леха. Можно ты в кадр расскажи. Да. Ну, это к нам заехала наша машина Запорожья. Кстати, может быть, кто-то знает ее, вспомнил пару лет назад, мы ее снимали на крутящем моменте, она как раз таки ездила тогда с другими машинами, и она показывала неплохой результат. То есть, в принципе, для наших гонок здесь, по этой дороге, как бы она, ну, можно сказать, самая быстрая. Из всех машин, кто сюда приезжал. Я вкратце расскажу, потому что всех подробностей и тонкостей не, не могу рассказать, так как машина не моя. Но суть в том, что вот то, что я знаю, и это довольно Интересная информация. Машина проектная. Покупали ее на в курении, и она уже была переделана с правого руля на левый. То есть это Альтеза, это чисто японец. Соответственно, она нашла на японский рынок. Была праворульная. Мы покажем, ну, Наверное, да. Мы да. да. да, Покажем, да потому что... Тот, кто знает, что, что, это за что такое Альтеза, они должны знать, что это праворульная машина. Это полный привод, в первую очередь, не задний. И здесь стоит, короче, это 2GZ, головка, я так понял, это одного gz да. Турбина... Я, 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 я так понимаю, лошадей, наверное, на 600-700, ну, судя по ее размеру. Ребята, информация краткая, потому что не могу рассказать вам всего, потому что, как бы, владельцы на камеру не хочет общаться, а мне приходится говорить то, что я знаю. В общем, ребята, мы говорили с чтобы он прокатил Витька, просто с педали, не раздуваясь, с педали, показать, как машина едет в лайтовом таком режиме. Потому что сейчас у на ногах идет, по-моему, один бар или один... Воды не воды, да. Ну, да. это, поверьте, на такой турбине, уже проверено, это нормально. И что самое интересное, лучший год назад на старой коробке передач 11.1. Но мы его так ехать не будем сейчас. Да, да ехать не будем. Видимо, может переживать 11.1, то есть как бы это ну, хорошее время на самом деле. Да, ну не рекордное, понятно, но для городских заездов это очень быстро. И после этого, ну, кстати, давай, раз уже показываю, да. скажу, что Водитель сам сделал себе пуск, сварил алюминиевый. Электродосиль 76-й, да, да, там по да, сечению. Короче, там все, в принципе, сделано грамотно, но всего этого не уместишь, давай, в видео. Просто что, если вкратце, сейчас есть другая коробка с BMW, HP8. Кстати, кто обратил внимание... Кстати, да, за ручку. Можете посмотреть, вот, и... ручка BMW, что вот это, ну, она же электронная. А, да, прям внедрили. Кто знает, что BMW HP8 это быстрая коробка. На этом Крепко, хорошо. быстро. Хорошо можно вырвать время. можешь показать машину снаружи и покажи, как она едет. Я думаю, парням будет интересно. Но... Ну да, ощущение. Может, я хоть хоть передам. Вот так и вот. Универсал. Так? Кузов. Я даже ну, не, не хэтчбэк, универсал. Короче. Альтеза Гита. Исполнение. Не, я не знаю, может не так все называется, но вот написано. в цілому тачка да. Повний привод, то мало лі хто не знає. Огіжу я біжу у нього буст на Ну Надо. Да. Короче, знаю форсунки тисячні, багато чого. Ну, в принципі, він сам цим займається ця людина, сам построїв собі машину, яка Таких їде. Таких людей деоче мало насправді хто да. зделай да. такі. Це стара машина вже, вона, по-моєму, на 2000-х років. Тож там мало, тож так. Це посія марка, да вона була, по-моєму, чи паралельно Славу з Марком. Марк. Марк, Марк 2. 2. Да, да. І, Марко на приводі, Але це вже стало Альтеза, потому що я так зрозумів, це більш рідкий кузов і более я... Я так, тому, да. я так думаю. Що... Короче, треба проїхати, прям цікаво як там відчуття. так в салоні. Ручка це ж з BMW прям, да? Бо ми тільки обсудили цей момент. Так, 0100 сделаем и все, больше нам и не надо, та и больше мы тут и не поедем. Опасно тормози. Ух, эти ощущения. Этот, стабилизация, все выключено, правильно? Ты в режиме автомата, сам же ж не переключаешь. Так, отпускаем. Опа! Аж телефоном по морде прилетело. Охренеть! Всьо, це було швидко і, і, і держимо на дорогу, хорошо. Там в принципі продуться де. Інтересно, цифри, я Саня, Добре. я просто... Ні, так. Ні. На самом деле, як Льохина тренажка, 5-12. <гум> ну так, да, я розумію, що це не бойовий, бо це так чисто по лайту ми. Ну, телефон у меня по морде один черт получил. Да, 512, неплохо. <laughs> вот это да. Это уже интересно. И главное с комфортом. Сам скажу за дядь Сашу. Да, привет передавал всем. <связывается> Нормально прокатнулась. Погода, вечер, грязь, короче. Для быстрых машин было не, ну, не вариант. А ехать просто, ну, как бы уже если хочется, 402. А вот так, как мы Леха просто душу отбил. Не, ну я через два ехал. А, ну <Rudy> ты, ти... да, ты знал, что ты их едешь. Ну в заезде, короче, мы не оглашали, что едем 402. Богдан, все с ним хорошо катается. Как там? Дисклеймер, или как? Про турбика. Олег ЭПК, собирает турбика, я там хочу. Я говорю, это и на калибру надеру, что ты там рвешь душу. Ну, он что-то, наверное, обиделся, я ну ты что? Поэтому я думаю, заезд будет с Турбитом. Я поеду на калибре рубаться с ним. По-любому. И я, может, даже его возьму. Как будто бы, судя по тому, как у него рассыпался. Ну, короче, технически, думаю, возьмем. А в остальном, что? Вот такая вот гонка. Ну, прокатнулись, про Альтеза, конечно, эмоции под вечер. Мне все хватило. Огонь. <сум> все, всем пока и до новых встреч. Це, кстати, потур, по зеленій турбу калібри, яку я зібрав, що ролик уже вийшов в кінці. Все, що я сказав, хорошо пішов, перегрів, чек вискочив. Коротше, там ще буде історія.